Сезон простуд вступает в свои права. За прошедшую неделю медики зарегистрировали в городе порядка 250 случаев заболевания ОРВИ. В дошкольных учреждениях в среднем наблюдается 7–8% заболевших малышей. Большинство родителей оформили больничный лист, но нередки случаи, когда ребенка с признаками недомогания мамы и папы стараются вводить в детский сад. Кто должен определять, в каких случаях это допустимо, а в каких нет? Могут ли влиять на принятие решения воспитатели, медработники сада или родители других детей? В этом вопросе разбиралась Ирина Волокитина. Насморк и кашель – характерные признаки вирусных заболеваний. Первая обчхи пятилетнего сына насторожила маму Савелия. Пришлось идти на прием к доктору, а затем и на больничный. Да, конечно, обязательно. Не нужно, чтобы других детей заражал в садике. Маленькому пациенту детский доктор назначил лечение и курс физиопроцедур. Савелий каждый день вместе с мамой посещает больницу. А трехлетняя Ангелина сегодня последний раз была на приеме у врача. Завтра она пойдет в садик, а до этого 2 недели лечилась от острого респираторного заболевания. Как бы заболели, мы сами приходим постоянно. Но вот в этот раз у нас высадили с детского сада. Начался кашель сильный во время сончаса. Вот такой вот. Как вы считаете, а правильно воспитатели делают, что вот так вот отправляют на больничный? Ну, я думаю, конечно, потому что беречь других детей, чтобы не было заражения дальше. Чтобы не развивался эти вирусы все, которые сейчас происходят у нас. Риск заразиться вирусной инфекцией в детских дошкольных учреждениях довольно велик. Вирусы распространяются воздушно-капельным путем при чихании и кашле. Большинство из них передается через предметы, до которых дотрагивался больной ребенок. Например, ручки дверей, детские игрушки. Каждое утро воспитатели и медработники осматривают детей в группах, уточняя у родителей, как чувствует себя ребенок. Если воспитатель, либо воспитатель видит признаки простудного заболевания, наиболее часто это встречается, он направляет ребенка к медицинскому работнику детского сада, медицинский работник осматривает ребенка и решает вопрос о направлении к педиатру в детскую поликлинику. Хотелось бы, чтобы уважали друг друга, понимали, что если я сегодня приведу заболевающего ребенка, ну или скрою какую-то, скажем так, информацию, завтра на вашем же ребенке это тоже отразится. Естественно, все воспитатели, медицинские работники несут ответственность за недопущение больных детей в коллектив. Согласно санитарным нормам, малыши с симптомами заболевания, представляющего угрозу для здоровья окружающих, не должны посещать детский сад. Но если заболевание не заразно, необходимо предоставить справку от врача. Нет таких полномочий у образовательной организации не принять ребенка. Ребенок со справкой. Хотелось бы, знаете, обратить внимание, вот сейчас вижу такие возмущения родителей. Сейчас очень много аллергичных детей. То есть нельзя по признаку там какого-то чихания или еще вот определить, что это ребенок больной. Естественно, один медицинский работник в детском саду с утра обязательно участвует в утреннем фильтре. Он может в данный момент не находиться в этой группе, где большое количество групп, да, но он с утра обходит всегда все группы, он наблюдает за детьми. То есть если он видит признаки заболевания, естественно, деток высаживают. С наступлением сезона простуд количество больных детей увеличилось. За прошедшую неделю педиатры зафиксировали порядка 250 заболеваний ОРВИ. Случаев гриппа за это время выявлено не было, но его появление ежегодно прогнозируют специалисты. И тогда, в период карантина, даже здоровые дети, не прошедшие вакцинацию, не будут допускаться в детские сады. В сезон ОРВИ они допускаются, но в случае объявления карантина или в предэпидемический сезон, когда мы видим, что заболеваемость повышается, мы имеем право на отстранение данных детей от посещения детского сада в целях профилактики, чтобы ребенок не заболел. И такое отстранение не подлежит оплате ребенку, не подлежит выдаче больничного, не подлежит выдаче справки по болезни. Он просто, ребенок отстраняется по эпидемической ситуации.
Врачи настоятельно рекомендуют родителям прививать своих детей. Защитный укол малышу сделать еще не поздно, но в любом случае не стоит заниматься самолечением. Я строго следовала советам доктора, говорит мама 5-летнего Савелия, и мой сын чувствует себя намного лучше. Скорее всего, уже со следующей недели мальчик пойдет в детский сад и обязательно предоставит медработникам справку о том, что он здоров. Ирина Волокитина, Эдуард Захаров, программа «Время местное».